Здравствуйте, дорогие друзья! Томаты – это культура, за которой постоянно следует ухаживать. Посынковать, вовремя поливать и вносить подкормки, соответствующие вегетации и потребности растения. Обрабатывать от болезней и вредителей. Цветение и плодоношение томатов – это важный этап развития растения. И в этот период нужно томаты активно подкармливать. Есть несколько подкормок, которые являются очень важными для томатов. Одна из таких важных подкормок во время цветения и плодоношения – это внесение микроэлементов бора и йода. Бор для томатов необходим для нормализации синтеза азота и обмена веществ. Бор – это такой микроэлемент, который влияет на формирование клеток, стимулируя их размножаться. Он очень важен для роста листьев, корней. Бор активно влияет на обильность цветения и образование завязей, предотвращая их осыпание, даже при повышенной влажности и неблагоприятных условиях выращивания. После этой подкормки помидоры становятся более сахаристые и вкусные. При нехватке бора у растения начинают отмирать верхушечные побеги, цветение томатов очень слабое, завязи при этом не формируются, массово опадают. Но переизбыток бора тоже негативно сказывается на растении, поэтому более 2 раз подкармливать томаты бором не рекомендуется. Также важным микроэлементом для томатов является йод. При нехватке йода стебли растений истончаются, листья становятся вялые, общий вид растения бледный. Обработав томаты йодом, мы ускоряем созревание помидор и их качество. И, конечно же, растение становится крепким, устойчивым ко всем вирусным и грибковым заболеваниям, в том числе фитофторе, бурой пятнистости и многим другим заболеваниям. Приготовить рабочий раствор из бора и йода очень просто. 2 грамма борной кислоты из аптеки, это примерно пол чайной ложки без горки, развожу в небольшом количестве горячей воды. И после растворения борной кислоты выливаю содержимое банки в 10-литровое ведро или сразу можно в опрыскиватель. Сюда же на 10 литров воды добавляю 10 капель йода. Можно также в раствор добавить 1 стакан молока, которое будет служить хорошим прилипателем и дополнительной подкормкой. Раствор перемешиваем, закрываем опрыскиватель и опрыскиваем томаты по листу, стараясь при этом, чтобы раствор попал также и на цветы и завязи. Опрыскивание следует проводить строго вечером или рано утром, чтобы не было прямых солнечных лучей, иначе мы рискуем сжечь листья растения. Вторую обработку можно проводить через 2 недели. Уважаемые друзья, спасибо за просмотр. Видео понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новое видео. Желаю вам здоровья и всех благ. До свидания, до новых встреч!